Костер погас и тихо тает в облаке заката последний отблеск теплоты, последний уголек. Забудем боль, забудем все, что не сбылось когда-то, и станем чище и светлей хотя бы на часок. К чему слова? Они давно души не задевают. Она мертва, и сердце камень разбудить нельзя. Того, что в будущем нас ждет, никто из нас не знает. Но в этот миг, на этот миг вы все мои друзья. Пусть все идет своим путем, и может статься вскоре мы позабудем этот день и песню, и тепло. Нам друг на друга наплевать, и не пытайтесь спорить. Вы сами скажете потом, что было, то прошло. Костер погас, и тихо ночь в права свои вступила, без злого умысла порвав связующую нить. Погас костер, и сердце вдруг от холода застыло. Увы, ушедшее тепло уже не возвратить.